Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Почему же она пошла в разнос? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы находитесь. Хриплю, ребятушки, уж простите, потому что очень много разговариваю. Профессия у меня такая, поэтому приходится делать большую нагрузку на горло, плюс еще и видео снимать. Итак, значит, в который раз вы выпали у нас, да, в раскладе императора. Даже не буду характеристику особо делать. Я думаю, вы уже все изучили, что император — это довольно сильный, самостоятельный, хорошо стоящий на ногах мужчина. Здесь проигрывается ситуация, когда вы можете быть сейчас в какой-то неопределенности, либо вот недавно еще были, да, потому что, опять же, у всех разные ситуации, это общий расклад, поэтому переворачиваем под себя. Эта неопределенность связана с тем, куда пойти, куда бежать, что делать. Да, кто-то хочет переехать, кто-то хочет поменять работу, кто-то хочет поменять жену. То есть в таких вот разных вариациях это может проигрываться. Далее. Здесь еще есть такой момент слишком больших трат денежных. Это могут деньги быть какие-то, ну я не знаю, подарки, начиная от больших подарков дорогостоящих. Это могут быть какие-то покупки дорогостоящие. Это может еще проигрываться, помимо вот этих вот подарков, да, может проигрываться еще ситуация, когда вы немножко не рассчитали свои деньги, которые у вас есть, ну скажем так, в заначке, да. Потому что зарплату могли либо подзадержать, либо кому-то урезать. Ну, то есть здесь такие вот, я не скажу, что это глобальные, но небольшие финансовые такие проблемки, начинающий этап здесь могут быть. Далее. Вы человек, который стоите на, знаете, вот на первой ступеньке своего нового жизненного пути. Опять же, поскольку это общий расклад, кто-то уже стал на эту ступенечку, да, уже начинает свою дорогу в этот новый жизненный путь, абсолютное обнуление в вашей жизненной ситуации. Сейчас объясню, что я имею в виду. Кто-то уже, ну так, в преддверии стоит. Это связано с тем, что кардинальные перемены в вашей жизни, давайте будем уточнять, с чем это связано. Хриплю капец, просто уже достала. Без этого никуда, просто очень много разговариваю. Смотрите, здесь проигрывается ситуация, вот реально, это либо же с разводом, с разрывом оно связано, вот именно с переездом, да, вот у меня такое ощущение, что как будто вы вот ушли, уехали, может быть, переехали от женщины, да. Здесь разрушение идет, потому у вас и начался новый такой жизненный этап, когда вы просто вынуждены, да, жить по-другому, жить отдельно. В конце концов, вы привыкли жить с семьей, допустим, либо же просто с женщиной, да, вот в паре жить. Сейчас это идет абсолютное обнуление вашей ситуации, начиная от отшельничества, начиная от того, что не очень комфортно жить одному, потому что вы не привыкли в каком-то смысле, да. Понятное дело, что я сейчас говорю не о тех, кто разошелся там 5, 10, 20 лет назад. Эти товарищи уже, конечно, немного попривыкли, если вы до сих пор живете сами. Я сейчас говорю больше о тех, у кого, ну так, более-менее относительно недавний разрыв произошел, поэтому не очень комфортно, не очень хорошо, ну не в своей тарелке, как говорится, вы себя чувствуете. Причем вы сейчас, вот знаете, вы начинаете такой жизненный этап, который вам, я думаю, в каком-то смысле даже понравится. Вот вы в дальнейшем увидите это, вы даже прочувствуете. Возможно, сейчас вам кажется, что это все, это конец света, жену потерял, семью потерял, любовь потерял, ну все потерял. Ну, пройдет немного времени, и вы это очень четко поймете, что если бы вы оставались в тех отношениях, да, ничего бы хорошего не было.
помимо того, что ваше здоровье угробилось бы, отношения бы все больше разрушались, да, вы бы не могли развиваться вообще как личность, как человек, да, даже могут у некоторых проигрываться ситуации, когда женщина, ну, каким-то образом, вот, которая у вас раньше была, она вас как-то вот как будто стопорила, вот не давала вам развиваться. Это может быть ситуация, когда вы хотели, допустим, либо же пойти на другую работу, заняться чем-то другим, то, что вам по душе, она вам не разрешала. Либо вы хотели, может быть, какие-то курсы пройти, да, ну как-то развиваться в другом направлении. Кто там, может, хотел бизнес, допустим, свой открыть. Ну, то есть здесь разные, множество вариантов может быть. Но женщина вот у вас была не мотиватором, она была таким подавлятором, да, вот новое слово я, может быть, придумала. Ну, то, что подавляла, она однозначно и волю, и вообще вас как мужчину подавляла, как личность подавляла. Поэтому вы сейчас вот, вы, ну, в каком-то смысле побаиваетесь очень близко подпускать новых женщин в свою жизнь. Я не вижу серьезных отношений, причем это осознанный ваш выбор. Не беру во внимание, как всегда, не беру абсолютно легкие такие романчики, да, у кого есть. Понятное дело, что это общий расклад, у кого-то, да, будут романчики, но я сейчас не об этом. Побаивайтесь впускать в душу, в жизнь, потому что слишком много наелись, натерпелись. Хочется уже какого-то спокойствия, хочется гармонии, хоть вам одному и не так комфортно, да. Вот такой вот парадокс получается. Вроде бы вы человек, который, ну, не может жить без любви, не может жить без пары, без женщины. А с другой стороны, вот как-то не решаетесь, вы знаете, вот вы не позволяете себе влюбиться. Вот вы не пускаете женщину, вам очень хочется любви, у вас карта любви падает, да, вам хочется этого, но побаиваетесь. Вот есть такие энергии в вашей жизни разрушительные. Есть энергии, которые даже спустя, может быть, много лет идут с вами вместе, вот рука об руку. Те же самые сомнения, те же опасения, да, но опять же, это повторяется из расклада в расклад, вот кто смотрит. Потому что, в принципе, большинство из вас одинаковой судьбой, да, поэтому у нас какие-то моменты и повторяются. Далее, смотрите, еще в вашей жизни появится еще какой-то человек, ну, я так немножечко забегу вперед, да, либо же он сейчас уже, может быть, есть. Это может быть, знаете, либо какой-то очень надежный друг, это может быть новый именно вот друг, приятель, да. Я не скажу, что он прям совсем близкий, но он очень большую роль играет, либо же сыграет в вашей жизни. Этот мужчина, ну, это будет, ну, я не скажу, что спонсор, не спонсор, ну, он очень сильно чем-то вам поможет в жизни. Вы, возможно, уже кто-то это понимает, да, сейчас, вот когда меня слушает. Напишите в комментариях, есть у вас такой, может быть, приятель новый именно. Либо же не обязательно приятель, а ну такой хороший новый знакомый, да, вот связи, может быть, завязали с кем-то. Но человек, на которого вы рассчитываете в решении какого-то вашего очень важного дела. Далее, я вам скажу, что вы еще тот силач, вы силач и физически, и вообще у вас, ну, моральный дух такой, ого-го. Но иногда хочется дать слабинку, да, но вы слабинку даете, конечно же, только наедине с самим собой. Вы довольно сильный человек, поэтому со всеми такими вот тяготами жизни вы справляетесь. Вот справляетесь вы, вот что хорошо, что вы не даете себя сломать. Никаким обстоятельствам вы не даете себя сломать. Ни женщинам, ни проблемам, там, ни утратам, что бы ни случилось в вашей жизни, вы не пускаетесь во все тяжкие, вы не спиваетесь, вы не начинаете там, я не знаю, вытворять такое, что просто на голову не налазит. То есть вы человек, который, да, вы морально сильный, но просто этот сильный морально и физический человек иногда тоже может опускать руки. Ну, это так, слегонца опускать руки, просто потому что вы тоже живые люди, и потому что у вас тоже есть чувства и эмоции. Любой, в принципе, какой бы сильный человек не был,
все равно требует и поддержки, и опоры, да. То есть я не могу сказать, что жизнь вас сломила. Даже вот это тяжелое ваше расставание, которое произошло в вашей жизни, не хочу туда особо влезать, особо анализировать. Но даже эта ситуация вас полностью вот не сломила. Вы все-таки выстояли, вы это выдержали, причем достойно это все выдержали. Кто сейчас находится в таких вот энергиях очень неприятных, да, у кого очень свежие раны, это же касается и вас. Вы какой-то период погрустите, да, вам будет плохо какой-то период, но вы не сломаетесь. Вы это выдержите, потому что вы сильный, и у вас будет все хорошо обязательно. Итак, погнали дальше. Какая же женщина пришла к нам на расклад, которая пойдет в разнос? Да, что же она будет чудить? Давайте будем узнавать ее. Так. Что же это, боже? Какой капец. Смотрите, это женщина, которая, ну, конечно же, это ваша распрекрасная пришла мадама из Амстердама, да? Женщина, которая кровушки вашей попила, нервишки помотала, такой целый клубочек, и не один клубочек ваших нервов она намотала себе. Женщина, которую вот вы, знаете, можете даже вспоминать с содроганием в каком-то смысле слова. Очень много агрессии к ней, потому что она вашу жизнь, ну, в каком-то смысле она превратила его в ад. Может быть, я кому-то, конечно же, для кого-то я утрирую немного, ну, потому что у вас много ситуаций, у всех разные. Но это однозначно, это человек неприятный. Неприятный во всех отношениях. Начиная от скандального характера. У нее может быть вспыльчивый характер. Она может быть очень такая раздражительная. Причем раздражали ее по большей степени вы. Вот вы ее раздражали просто потому, что у нее давным-давно закончились чувства. Понимаю, что говорю очень неприятные вещи, но уж простите, просто вот описываю женщину, которая пришла. Она агрессивная, она скандальная. Она человек, который за словом в карман не полезет. Она может грубить, хамить кому угодно. Она может унижать людей, не задумываясь о том, обижает она кого-то или нет. Но больше всего, я думаю, все-таки доставалось вам, а потом уже всем остальным. Вот вы очень часто попадали под ее горячую руку, так скажем, да, под ее крепкое словцо. Не так сел, не так встал, не так сказал. Но обычно, я уже это рассказывала не один раз, обычно так себя ведут женщины, которые, ну, напрочь потеряли любовь и всякие чувства к своему мужчине. Вот знаете, я просто вам, как психолог, сейчас пытаюсь вот периодически, ну, во время наших, так скажем, раскладов, таких вот сеансов психотерапии такой небольшой, пытаюсь вас обезопасить уже перед новыми отношениями. Вот знаете, если у вас будет новая женщина, и не дай бог, вы заметите, что вы ее раздражаете, вот именно из-за чепухи, да, когда вы поймете, что она цепляется ко всем вашим делам, словам, ко всему цепляется, вот знаете, у человека нет никаких чувств к вам. Это такой маркер, это 100%, я вам гарантирую, что любящий человек себя так не поведет. Я не говорю за какие-то единичные случаи, когда это в систему входит, когда это очень часто начинается, да, вот эти придирки, не так, и это, ну, и то не так, и это не так, вот в таком плане, постоянно, когда это все. Поэтому, ну, с ней, вот я не знаю, конечно, как вы жили, вот простите уж меня грешную, ну, человек, что энергетически тяжелый, вот она как будто энергетический вампир. С такой женщиной, возможно, даже было тяжело вот морально вот находиться рядом, потому что как будто вот чувствуешь, что она с тебя все силы, все вот жизненные какие-то силы, соки с вас пьет, понимаете? Поэтому, ну, не хочу я дальше ее описывать, потому что, ну, это трэш полный. Ну, это перекреститься и сказать спасибо Господи, что отвел. Итак, давайте будем смотреть, почему же она пошла в разнос. Что же такое с девочкой бедненькой, агрессивненькой такое случилось, да? Что же она так пошла в разнос?
Ой, а у девочки-то вашей распрекрасной, простите, что я так в шутку перевожу, ну не могу я без подколов, без приколов и без шуток. Ну, жизнь такая, да. Смотрите, у нее проблемы в личной жизни, у нее не получается категорически, катастрофически не получается с мужчинами завязать серьезные отношения. Мужчины абсолютно не задерживаются. Мужчины как-то вот ее пользуют, простите за такие слова, по-другому не назову. Вот они ее пользуют все реже и реже. Вот ей очень хочется любви, да? Вот ей хочется любви, но любви, конечно же, чтобы мужчина солидный был, статусный, такой денежный, ну, богатенький Буратино 100%. А как-то вот Буратины все на нее и не клюют. Вот не клюют. Она как-то себя в последнее время начала чувствовать довольно одиноко, тоскливо. Вот она самоедством занимается. Она из-за вот этих своих негативных мыслей, что у нее вот с мужчинами, даже как-то жезлов у нее очень мало осталось в жизни. Она начинает становиться даже для окружающих очень такой взрывоопасной. Это касается и окружающих, и детей в том числе. Она начинает чудить до такой степени, что это могут быть какие-то, ну, либо же всплески агрессии. Это могут быть, ну, чуть ли, я не знаю, до истерики какие-то такие моменты у нее доходят, вот когда что-то не по ее. Вот реально у человека срывает крышу от нехватки любви, от недостатка вот мужского внимания, понимаете, ей настолько плохо, что она просто начинает отрываться на окружающих людях. Вот она отрывается по полной, плюс еще могут проигрываться у нее вот начало зависимости, она может в рюмку чая начать заглядывать, особенно у нее такие, либо же это подружки, может быть, там сестры, родственники могут ее как-то так подталкивать, что вот, да, вот расслабься, там попей чайку, так скажем, из рюмочки, да. Ну, как бы она не подсела на эту зависимость, потому что уж слишком сильно у нее кошки скребут на душе. Причем она стала, знаете, она как-то еще агрессивнее как будто стала, чем была она с вами. Напишите в комментариях, может быть, знаете вы такой момент, да, вот общие знакомые, может быть, вам рассказывали что-то подобное. Вот она настолько стала вот именно агрессивной, ну по-другому я не назову. Истерики это могут быть выборочно, да, потому что общий расклад. Но то, что она более вспыльчивая стала, это однозначно. Там, где раньше она могла, допустим, смолчать в какой-то ситуации, она сейчас вообще жесть просто. Она когти, зубки показывает постоянно. Даже вот те из вас, кто общается по какой-то причине сейчас с бывшей, даже если вы редко общаетесь, я думаю, вы заметили, что она и с вами, она стала более какой-то агрессивной, непредсказуемой, какой-то злой, такой колкой на язык, да, даже в каких-то обычных делах, да, в обсуждениях, может быть, чего-то такого бытового, элементарного, она может фыркать, она может нападать, да, переводить стрелки на вас. Ну, то есть, вот эта агрессия просто из ушей льет, изо всех дыр льет, понимаете? Именно вот из-за того, что у нее нет счастья в личной жизни. Ну, казалось бы, ты, дорогуша, ты сама от себя мужа как бы так, да, кышнула. Ты сама все сделала для того, чтобы распались ваши отношения. А почему ты, дорогая, жалуешься, да, так и хочется сказать. Поэтому, вот если вы заметили в вашей распрекрасной зазнобе бывшей, да, какие-то вот нотки агрессии, вот и знаете, она бесится со страшной силой из-за того, что, ну, нету счастья в личной жизни. Вот нет, понимаете? Я не могу сказать, что она там когти рвет, локти кусает, что она с вами так поступила, что разошлась. Нет, она страдает, что никакой новый богатенький Буратино к ней не пришел. Вот из-за чего. Причем она могут проигрываться, даже смотрите осторожно, вот у кого есть, ну, небольшие дети, допустим, да, ну, до подросткового возраста, она может обижать детей.
она может обижать, кричать, ругать, вплоть до рукоприкладства. Поэтому держите как-то под контролем, потому что, может быть, с детьми поговорите так как-то завуалированно, да, хотя дети могут быть напуганы чересчур. Ну, как-то попытайтесь так выведать, обижает ли их мама. Потому что нападки, вот эти вот истерики, агрессии, ну, они абсолютно на всех распространяются. Знаете, как часто это бывает? Под горячую руку здесь кто попадется, а ребенок это в первую очередь, да, ребенок рядом с мамой, то здесь могут быть проблемы, чтобы она, смотрите, не обижала и, не дай бог, не покалечила детей. Так что держите этот момент под контролем. Поэтому, ребятушки, затишье у нее такое, да, вот она бесится, она пошла в разнос, но она пошла в разнос, знаете, от какого-то, от горя, от безвыходности, да, вот именно безвыходность ситуации, она не видит выхода. У нее даже какое-то, ну, своего рода отчаяние, что она что не творит, да, как не заманивает мужчин, они не задерживаются. Поэтому она бесится, поэтому у нее рвет крышу, как угодно это называйте, она сходит с ума, потому что рядом нет ни жезлов особо, ну так, иногда очень-очень редко проскакивают. Ни серьезных отношений тем более нет. Теперь смотрите, поскольку это общий расклад, да, вот если кто-то из вас, да, я понимаю, может быть, единичные, ну, единичные мужчины, так скажем, да, которые смотрят меня, потому что больше разведенных смотрят, я уже как-то опрос сделала. Смотрите, если вы сейчас в отношениях, то здесь абсолютная холодность между вами. Вот если вы думаете, уйти или остаться, однозначно, ну не стоит оставаться в таких отношениях, потому что дальше будет хуже. Вот в таком случае ваша женщина бесится, потому что вы ей не даете любви, тепла, которых она хочет. Понимаете, у вас такое взаимное недовольство друг другом, у вас уже накопилось это все, претензии, холодность ее. И у нее накопилось. Поэтому у вас очень много взаимных таких вот притязаний друг к другу. Много всего поднакопилось, но толку здесь не будет. Вот если вы еще живете, ну, я бы советовала очень сильно задуматься, а нужны ли такие отношения токсичные, да, вот они реально токсичные. Поэтому подумайте, уйти или остаться, это уже, конечно же, будете решать исключительно вы. Но я считаю, что чем жить в токсичных отношениях, лучше все-таки где-то подыскать что-то новое. И пока позволяет время, возраст, да, не терять время, а идти в новое. Как бы ни было страшно, да, это страшно, всегда перемены, это всегда страшно, это неопределенность, это страхи, это комплексы, у каждого по-своему, но тем не менее, зачем мучать себя? Ну и в смысле этого мучать свою женщину, да? Вот вы мучаете, кто сейчас живет в токсичных отношениях, вы мучаете друг друга. И оба почему-то не решаетесь уйти. Да, кого-то держат дети, кого-то держат деньги, но это вообще трэш, да? Не хотят делить машины, квартиры, но из-за этого страдают дети, которые видят, что мама и папа люто ненавидят друг друга. А ребенок, когда вырастет, он вашу модель отношений, он перенесет на свою семью. И будет жить точно так, как вы. Так вот подумайте, хотели бы вы, чтобы ваши дети жили так, как вы в токсичных отношениях? Это вам будет материал для размышления. Вот такой был расклад сегодня. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!